Третье правило – это нельзя самому, да, при своих там сотрудниках отзываться плохо о своих заказчиках. И ни в коем случае не позволять им, потому что потом создается такая атмосфера, во-первых, непосредственно на этом объекте, да, непосредственно с этим заказчиком, ну и плюс в офисе. То есть какая-то нездоровая атмосфера, все его начинают открыто ненавидеть. Вот, поэтому даже если он мудак, то в любом случае не нужно говорить об этом вслух. Ну и нужно не забывать, что он приносит деньги в компанию, и мне лично.